я найду, то, что Лева Каплан сделал, есть кладка. Значит, смысл, есть карта, каждая из которых определенный ход. Там, первые три я помню, то есть сначала это там представление героя, то есть появляется какой-то герой. Дальше там встреча, ну, проблемы, то есть как ему говорят, там, куда надо идти. Потом может быть там представление антагониста, то есть самый враг его главный. Потом, как правило, там дарение, то есть момент, когда кто-то ему дарит какие-то подарки. Потом там, ну и дальше по сюжету, то есть смысл, вот эти вот сюжетные ходы, они везде одинаковые. И вот группа, которая по вот этим картам придумывает либо каждый отдельно, а можно всем вместе, то есть такой собирательный герой, собирательный ход. Ну и там можно посмотреть, то есть в принципе до выхода на архетипы такой неплохой. То есть я раньше не понимал вообще, зачем нужно это упражнение, пока не дошло.